огурчики наши. Достаем огурчики. И потом еще сделаем. Так. Достаем досточку. И будем резать огурчики. Ненужное выбрасываем. Режем огурчики. Это будет у нас и начинка пироги. Разрежем вдоль. Вроде пахнет нормально. Ну, теперь резать перпендикулярно. И посыпаем все сверху на готовую картошку. Мы положили сюда бумагу, чтобы не пригорело. Картошку порезали. Сверху порезали запеченную голень курицы. Все, что было в холодильнике холодное, собрали все и в пирог. Так. У нас еще холодные есть грибочки жареные недавно. Что? А готовые, нарезанные с луком, пожаренные. Все выкладываем сюда. Вот такая вот начиночка будет вкусненькая. Ну, посуду правильно не накапливалась в раковине. Освободилась, помыла. Руки тоже помыла. Ну, а теперь нам нужно приезжаем. Огурцы нам больше не нужны. Складываем в холодильник. Бумага для выпечки нам тоже больше не нужна. Убираем сразу же. Так. Что? И теперь нам нужно, что нам нужно? Нам нужно сверху раскатать и положить тесто морозко слоеное, бездрожжевое. Сюда сыпем, значит, муки. Сюда чуть-чуть. Ну, стол, конечно, хозяйский, не наш. Посыпаем так тесто. Мука, конечно, должна быть засученная. Так вот. Ну, так вот. Теперь нужна скалка. Достаем скалку. И все. Так насыпали все. Все кругом промазали тестом. Теперь раскатываем. Ну и в другую сторону, чтобы у нас был квадратик. Нам хватило закрыть наш пирог весь полностью.
Сильно тонко не делаем. Делаем так, чтобы было основательненько. И все. Так. Вот так. Не обязательно залеплять даже. Залепится. Можно помазать яичком. Вот так размещаем. Яичком. Машиночка. Мешочек вытрясем.